Нужно поскорее найти выход. Нет. Что за шум? Надеюсь, он ничего не заметит. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Кто открыл холодильник? Проклятие. Что за черт? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте.
нет. А что за черт? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Твою же. Ты что там шумишь? Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. Долбаный компрессор. Давай. А ну живо открыла дверь! Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь. Думай быстрее.